что вашу жизнь стучит, гремит и что дверь откроет. Будут какие-то неприятности, какие-то резкие события в вашу жизнь ворвутся, что будут вызывать ваше раздражение, ваше недовольство, какие-то конфликты, либо необходимо сорваться с места. Это будет связано с работой, либо с какими-то официальными делами, с документами, договоренностями. Но дверь вам откроет спокойствие и любовь. Это ваше комфортное положение, довольство ситуацией, то есть все, что будет происходить, это все к вам к лучшему, и это возможность вырваться из какой-то кабалы, из какой-то созависимой ситуации. И здесь вам, конечно, придется от чего-то отказаться, не без этого. Но это позволит все-таки как найти выход из тяжелой ситуации и наново научиться приспосабливаться к новой жизни, что вам, в принципе, принесет какое-то удовлетворение и развитие. То есть выйдете с каких-то ограничений, да, вот что-то поменяется.